Сделал остановочку вот в таком вот месте. Сейчас попытаюсь вот здесь по лесочку прогуляться. Посмотрю, будут ли находки. Погода не очень радует. Разыгралась метель. Снега много выпало ночью. Ну все, приступаю к поиску металла. Ну что, есть первая находочка у меня. Вот под таким деревом большим нашел запчасть какую-то. Такая увесистая. Сейчас ямку закопаю и пойду туда вот вперед. Вот глазами заметил какую-то железку небольшую. Какая-то жестянка, наверное. Вот так вот подсобрал жестяночки немного. Таз вот такой нашел. И 2 лопаты еще добавилось. Снимать неудобно. Начался мокрый снег с дождем. Думаю, что долго я не откопаю. Вот еще находочки у меня появились. Более отдельные. Тут вот такая вот какая-то штука. Лемешок попался один. Трос вот с такой колобашкой. Немного передохну, попью кофе. И буду все свои маленькие кучки собирать в одну. Нужно уже ближе к дому двигаться. Ну вот, собрал все воедино. Вот еще такая находочка. Я, по-моему, не показывал ее. И саночки у меня загружены. Все, выдвигаюсь к машине. Ну что, прогреваю ласточку и еду на приемку узнавать результат. Сдал металл, получилось у меня 58 килограмм. Заработал сегодня 950 рублей. Металл у нас сейчас по 17 рублей принимают. На этом все. Всем до свидания и удачи.